Вот люди паркуются. Батюшка, скорее всего, да. Припарковались. Извините, а как вы сюда заехали? А как вы сюда заехали? А что случилось? Ну, просто это проходная часть. И вы сейчас меня фотографируете? Конечно. А зачем? Ну, просто я Кто хочу... вы такой? Слушай, Я номер хочу посмотреть. а? Номер мне нужен, номер. Слушай, уйди отсюда. Хорошо. А? А что? Уйди Вы меня отсюда. толкаете под машину? Да. Ты Хорошо. что, нормальный человек? вообще? Я да. Уйди отсюда. Я нормальный. Уйди Кошмар. отсюда. Я-то иду, а вы? Вот у нас вот такие вот батюшки заезжают на проезжую часть. Да.